Будут ли платить 195 тысяч рублей в месяц всем мобилизованным, вне зависимости от того, где он несет службу? Да, такие выплаты положены мобилизованным для участия в специальной военной операции. Выплаты составят не менее 195 тысяч рублей за календарный месяц с момента зачисления в списке личного состава воинской части, вне зависимости от ее нахождения, включая период подготовки и обучения мобилизованного. Будучи мобилизованным, я заболел и попал в госпиталь. Будет ли начисляться денежное довольствие за то время, что я провел в госпитале? Да, денежное довольствие военнослужащему начисляется с момента зачисления в списке воинской части, вне зависимости от того, находится ли он в госпитале или выполняет поставленные задачи. Какие социальные гарантии предусмотрены для военнослужащих, призванных по мобилизации? Военнослужащим, призванным по мобилизации, предоставляется основной отпуск от 30 суток в зависимости от общей продолжительности военной службы в льготном исчислении. Есть право на бесплатное получение медпомощи, в том числе изготовление и ремонт зубных протезов. Военнослужащий имеет право на обучение в военных профессиональных образовательных организациях, военных вузах, иных организациях, находящихся в ведении федеральных органов власти. Отец, указанный в свидетельстве о рождении ребенка, мобилизован. В браке с матерью ребенка не состоит. Положена ли ребенку льгота на детский сад? Да, положено. В данном случае ребенок имеет право на эту льготу, поскольку является сыном военнослужащего, что подтверждается свидетельством о рождении. Какие отчисления в Пенсионный фонд России и Фонд социального страхования производятся из денежного довольствия военнослужащего? Денежное довольствие не облагается взносами в указанные фонды. Это закреплено в налоговом кодексе. Но НДФЛ 13% с денежного довольствия удерживается.